Всем привет, друзья, добро пожаловать на YouTube-канал Нави. Прежде чем вы начнете смотреть этот влог, убедитесь, что вы подписались на наш канал, напишите комментарий, поставьте лайк этому видео. Что у нас сегодня? У нас сегодня довольно поздняя игра, в 19.30 начало, поэтому весь день ребята провели в настройке, в дискассах, в обсуждениях и в подготовке к самой игре. И вот мы уже приехали сейчас на Веню, все тоже. Сегодня у нас игра против Liquid. Liquid это наш соперник, один из таких классических. Игры против них всегда интересные. Совсем недавно на Бласте мы им проиграли в Best of 3. Не хотелось бы повторить этот печальный опыт и хотелось бы все-таки другой результат. Посмотрим, как будет. Настроение у всех хорошее. Давайте пройдем к ребятам, пообщаемся по Мапулу, по всему. Продолжайте смотреть этот влог. Когда Валера выиграл э, клатч, 1 наверное, инферно. В прыжке, когда убил. Ты уже заранее припарил через стекло, да? Нет, нет, ты так говоришь, я не хочу на них смотреть, а я на них уже посмотрел, и они все на нас смотрели в этот момент. Саша, а ты знаешь, что у нас проходит конкурс на наших зрителей? Нет. Нет? Я Но тебе сейчас расскажу все сам. условия. Ребята, если вы хотите провести один день с командой, с вот этим человеком, с вот людьми, которые сидят сзади и будут сейчас играть в Counter-Strike, то вам необходимо сделать, выполнить очень простые условия. Вам нужно перейти по ссылочке на в форму и написать там, за что вы любите Нави? Как началась ваша история? В общем, такое небольшое, оригинальное, смешное, классное, острое эссе о том, почему вы любите Нави. Мы выберем коллективно лучшее, но самое главное, это чтобы у вас был уже билет на Intel Extreme Master с чтобы вы сюда точно уже ехали, и мы вас просто здесь вот так вот взяли и забрали к себе в объятия. Правильно? Ты готов? Нет. Поэтому, друзья, да, принимайте участие, и давайте выберем лучшего. Еще подарочек вам подарим, прямо из Киева нам привезли. Вот, поэтому туда, вниз. Не всем заходим. Вот так, смотри, они заходят, и бам, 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 бам. Ой, в разные стороны тоже. Да, в разные cool. стороны, они иначе никто не смотрит. Не, нет, нет, вот так они заходят и такой бам-бам-бам. Не-не, бам, слышишь, Саня? Саня. Инферно. Ancient и Overpass. Anubis. Anubis. Ну я путаю постоянно эти две карты. А Инферно, Anubis, Overpass. Anubis 5-0 Liquid. Вы ожидали, что такое будет выбор? Я сказал за 5 минут до результатов лета, что будет Anubis от Liquid. Почувствовал? Да. Они он против. Считал, против бегов проиграли его, по-моему, 16-8 на, на власти. И все равно в как ты смотрел этот матч? Чего ожидать Ну mm -hmm. мы играли с ними в Браке. Мы смотрели матчи. В принципе, я думаю. Все понимают, чего от них можно ожидать, но я думаю, что они поменяли свою игру, потому что они проиграли 16-8 и пикнули ее сейчас, поэтому, чтобы -то точно подготовили. 100%. не не вчера они были против фонгол 2-0 верил вообще в IHC, что они могут на борьбу после плей-ина. Ну они молодцы, они прогрессируют. Но вчера, если честно, было мало веры в них, потому что ну, там опыт улитый, как минимум. Я думаю, только из-за этого фактора им было бы сложно выиграть. Что скажешь об MLB Карта, которая они так давно получили, была появилась в, в Макмуле. Как команда на ней развивается? Видишь уже меньше проблем? Или все, все еще? Я думаю, к нам все еще приходит понимание, как правильно играть в эту карту. И, я думаю, еще ни одна команда до сих пор этого не поняла. Поэтому всем нужно будет время. Многие вчера просили внимания на эту информацию для тебя прошла эта игра, и что повлияло на то, что вчера выглядел как-то иначе, чем в других матчах. Будто бы, будто, бы, будто бы старый Денис. Yeah. Yeah. Старый Денис. Yeah. Не знаю. Играл так же просто старался. Не знаю. Валера, ты видел, yeah. что я сказал? Один Он сказал, что Нави сейчас выглядит самой слабой командой в группе А. Что будет, ты мог ему ответить на I, I, check... Ничего не хочу отвечать. Yeah. Ну пусть, yeah. пусть, yeah. пусть yeah. думает, что хочет. Это yeah. его мнение. Yeah. У нас она он не колышет, правильно? Правильно. Но после вчерашней <свят> игры, мне кажется, что У, это у нас было сегодня будет игра, и посмотрим. <свят> да, отличный да. повод доказать ему обратное. Ну, yeah. это не трэш даже. Это нормально, потому что, ну, каждый человек имеет на свое мнение. Мы ничего не утверждаем, правильно? Не, ну, можно. Конечно. Готов сегодня? Конечно. Ну как, подготавливайся, к этому формату? Жесткий настрой Андрюхи. Давай, сами машины тоже сказать. Нет, все как по Андрюхиным планам да, да? Кто вы? Рожон, обрезай! Китайцы, я а пока спину жду. Дал дым? Дал дым? Дал дым? Дал первый Дал дым? 90 еще. 90 3, 3, спина, 3, 3 спина, 3 спина пара. Я прыгаю, налево. Найс! Nice. Молодцы. Go, go, go. Я думаю, один Б или два. Я думаю, один. Я Все даю розмаки один, Да, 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 не да не а Они Сейчас побегут, не не Да, бегут. Дай смок нам 5 сейчас валять. Они смок 5 сами дали. Го да, да. yeah. продлим, го продлим, го продлим. А вот угол. И 2 Б, да? 2 на Б. Все, гоп просто раскид, подойди. Они смог 5 давали, боялись. Дай мне флешки, я буду кидать я Дай молик, дай молик. Даю флешку, пул, дал. Даю хае. На первое, на первое, на первое лезет. Убил на первом. Давай, пул, твой флеш. Давай, мол. Все хорошо, парни. Не двигайтесь. Мол прошел. Есть гранаты? Нет. А, стойте. Стойте, я даю мол. Не прошечь. Давай, давай. Я пойду пик. Не заходи. Зашел, пул. Убил. Банан на западе. По-моему, слева, Сань, нет? Может быть. Идем за ним, да. Калаши, парни. Го-го-го. Умница. Калаши, калаши калай, все. Дай. Еще. Под стенкой. Красава. Да. Поехали. Хорош. Давай, Катя. Андрюшка. Ой. Победа на первой карте, Инферн, это наш пик. Комментарий спортивного директора. Отлично. Все <с отлично. Тебе понравилось? Удовлетворился? Были ошибки. Ошибки были, но заграли хорошо. Ты знаешь, я хотел спросить, как ты думаешь, какая самая слабая команда в нашей группе? ну uh, no, погоди, не делай ту же ошибку, что Не делай ту же ошибку, что я. Поэтому сейчас будет тяжело, ну, тяжелый пик, Анубис. Посмотрим, что будет. Тренируют ребята Анубис? Ну, тренировали, но посмотрим, что сейчас будет. Но простой карты не будет точно. Это был Амиран, посмотрим, что сейчас будет. Пойдемте посмотрим, что сейчас есть. Это Ну, это же вообще. Поздравляю. Почему так просто? Сейчас будет интереснее. Сейчас будет интересней? <laughs> Сейчас будет интересней? Ну, что да. вы думаете об Анубисе? Интересно как. Интересно в хорошем смысле или в плохом? Хорошо. хорошем. Во всех смыслах. Надо фиксить. Что фиксить? В ту сторону. В ту сторону фиксить. Хорошо, хорошо. Как тебе Liquid? Вы как-то думали, что будет трошки сложнее и дольше, Ну, знал, что не знаю, не знаю, наверное. Ну, инферно. Добрая идея, так? Илья, всех волнует вопрос, почему ты Андрея замутил э, в игре. Говорит, что Он мутил. Есть... Э, с... Он премьютер. Он премьютер? Пре-мутер. А, игрок... За плохое поведение. У всех игроков он не тот поведенец. Ну, мы выяснили, драмы нет. Андрей, Здравия. ты не самый токсичный в мире. Было бы странно, если просто человеком-тиммейтом мьютил каждую игру. <свят> <свят> так, а кстати, вот Андрей. Давайте визуализировать, как ему будет с... Жовто-блакитними волосами друзі. Ми продовжуємо розвивати наві на Faceit. І у лютому ми розіграємо 12 джерсі серед трьох кращих гравців кожного тижня. А серед тих, хто увійде до топ 20 кращих гравців тижня, ми розіграємо скини. Усі деталі ви знайдете в описі. Дай ему леклота, дай ему леклота. Дал. На бобу, не поп, так. Набери на плюс, да. Бук. Я, Я бы вряд ли собака не отдать, слышите, пиздец? Парни, не хотите, у нас деньги есть. Я первый буду идти. И давить направо. Готовы? Да. Гоу. Без права. Хэдшот. Я смотрю хупу, yeah, Хэлпу смотрю. Хэдшот. А братан, по помоги. Какой хэлпу, блядь? Бил. Мой мне хэлпу. Хэлпа. Дал дамкан, дал дамкан. Возьмите мейн, Петр, я хэлпу. Мэйн возьмите. Дал хэлпу. На спину бери. Хэлпа, хэлпа. Най! Хорош, молодцы. Давай, пятерочка. Илюх, в следующий раз. Стали, стали, стали под мейт, стали под мейт. Я, мейт. Я, красный, я красный, я красный тоже. Доиграть надо. 9, 9, 9 правильно. Заберу 9 отсюда, забери по голове. Доиграть. Я, я на платформе красный. Смакар, парни! Кей, кей. Опа, опа. Где Мальгейт? Я дал на флеш, надо на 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 скинуть контроль. Надо, окей. Поставьте. У меня флешка есть. Я ставлю, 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 ставлю а по 9. Мама по 9. Дал флешку, дал флешку. Я смотрю 9 в планте.

АВП, 10 секунд. А кп, кп, 5 кп. Найс! Отказ забрать, все кап, всех забрать. Хорош, пацаны. Еще подай, еще подай, два, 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 два. Выжимай, Найс, выжимай, выжимай. Четыре, два. взял мид. Это не пройдет фон. Фейк хотели делать, парни. Сорок секунд. Садись. Парни, и лично мидей, и лично мидей играй. Отойди. Я хлопу взял, взял Взял, взял мид, давай. Ты что, соглашаешься вообще? Я вообще не помню. Да что ты вообще кричал? Yo Yo man. Did you see this? We just needed a little bit more time yeah. with the team. <laughs> Feels good. And now, yes. Kind Katowice of again. Yeah. We go yeah. far, we go yeah. away. We need to take this tour. Oh yeah, yeah. Oh, yeah. yeah. Ты можешь назвать эту карту крысиной? Это правильное утверждение? Нет. Просто машины нет. А че на машине? Ну, а потому что очень много прострелов, очень много нычек. Нет. Ты невероятный, Валера. Ты а? сегодня был, да, в ударе. Uh -huh. Мы сегодня все хорошо играли. Да. Ну, ну конечно, ты ну, один, ты что? Ты не что, так скажем, команда. Главное, какая у тебя команда. Команда с... Да, играли хорошо команда. Элик, ну что? Ты доволен своей командой, просто? На этой прекрасной карте. Она тебе вообще заходит? Ну, вообще доволен, но могли быть лучше. Могли лучше играть. Я контролирую, как там... Этот капитан по морали, да. <моральный> да. да не, я да. просто. Мне кажется, это машинная карта. Она прямо вот такая крысиная. Крес... Мы ее так прозвали. Да не, на самом деле очень легкая карта. Короче, мне кажется, что если Терры контролируют мид, угу. то очень сложно. Потому что, ну, да, ты всегда, даже когда ты просто играешь за КТ, ты себя боишься, что мид может быть. Сейчас таракат, Он всегда может помутиться. Да. Ну такая, да, машинная карта, я полностью согласен. Это машинная, просто машинная да. карта. А, а, я я а ну, Валешек, давай посмотрим. Я Да не, как-то странно. Давайте переделаем. Can Да, улыбайся и немножко на бок прическа. А ну, полетели. Сынечек-наставник уже знает. Да, ну руки как-то да? Как палочки палки для суши. У нас медали. Мастер класс идет, мастер, мастер класс. Вот, смотрите. Что мы видим? Да. Я like <laughs> так, бит. One more time. На самом деле, эту фоточку должны были сделать вчера, но ну, не было немного времени. А сегодня настроение после крысиной карты хочется. Ами, скажи, что давненько я не ездил и нас удача не а, посещал. посещала. Конечно, Леха вернулся, мы без парашизма. Все, сразу же. Да, скоро красится кто-то Это как когда Аргентина Полиция, была, полиция, полиция лос -Анджелеса. Да. никто, кроме семьи, не мутру. Полиция Лос-Анджелеса. Мы прямо сейчас находимся после победы против Ликвид 2-0. Слушай, Андрей, тут прошел слушок, что ты пообещал покрасить свои волосы, если мы не проиграем ни одной карты, И пока что, пока что у нас 4-0. Проясни. Э -э -э там был разговор про то, что если это вдруг случится, то это будут одногневные краски. Однодневный канал. У тебя что-то такое, знаешь, временное на один день. То, что можно смыть сразу на следующий день. Я доскал машину сразу. Угу. Это он за, так, за, хайпинг, за байки да? у меня. Я думаю, в принципе, не отправить одной карты в Best 5 но должны Г2 проиграть карту точно. Поэтому <laughs> я не согласен в принципе. Ну да. Ну, у нас бывали, бывали такие прецеденты даже на мажорах, но это было да. э, давно, правильно? Хорошо, давай поговорим немножко о матчах, в частности о вчерашнем против Cloud9. Как ты оцениваешь вашу игру? На инферно казалось, что все это достаточно комфортно было для вас. На инченте проблем было побольше. Вот расскажи немножко подробнее, возможно, об именно этой карте ты или сегодня? против? Против Клод вчера поговорим о матчах, потому что у нас не было возможности сильно проанализировать. Вот Никол полностью заменил Витю в, кейве Киеве на этой карте. Расскажи, как сейчас все чувствуют себя по позициям там? Там же Анубиси? комфортно? А. На Иншенте. Они пока в плохой форме очень. Пацаны, вы себя бежать, когда вы не слушаете, Короче, по Cloud Nine они пока в плохой форме, и мы просто этим воспользовались, как я считаю. Uh -huh. Мы получили небольшой буст на бласте. У нас было время вообще формат бласта сейчас идеально подходит для выхода с отпуска. Вот. Во-первых, матчи не подряд. Здесь первый один день, а бывает два. Ты можешь что-то наиграть, поменять. В нашем случае, тем более, если у нас Андрей играет все карты, ему тяжело. Uh -huh. Поэтому мы наработали такой темп, и на Inferno, чем более мы знали, что с ними делать, там много слабостей, мы их просто использовали на Infant. Мы его тренировали, но он сейчас после апдейта нас удивил этот пик, потому что не зная, что мы наиграли, то есть пикать тоже тяжело. Вот. По Ancient тоже, если честно, не, ну, не удивили игрой, удивили mm -hmm. пиком. Ну, больше как раз после обновления на Ancient, раньше делали больше упор на Б, сейчас немножко изменилось, что ты скажешь? Ну, тебе подсказывает, как это упор Б, да, Нет, все зависит от ситуации на самом деле. Uh -huh. Мы ah. за дефенс. Я не хочу говорить, на что, на что лучше делать упор, но я думаю, вчера мы играли в этой ситуации. А, хорошо, давай тогда поговорим немножко о сегодняшнем матче против Ликвид. А, тоже у нас был интересный пик, ну без которого вроде как не, не сильно ожидали их пик. они не всегда имеют, да. а, наш пик Инферно. Расскажи об Anubis. Карта, которая еще противоречивая, многие некоторым нравится, некоторым не очень, как но Кому не ты. Нравится? Но Я считала, что Витя Сандаян, кстати, написал сегодня или вчера, что невозможно играть на этой карте, что невозможно. Никинстрек, по-моему, семь карт. Но это вот его личное было мнение, так скажем. Сегодня Ами говорил, что с Лехой сидели критиковали эту карту. Короче, эта карта, она очень похожа по балансу на кэш, не по планировке карты. Это максимально простая карта, которая нравится всем командам, поэтому я удивился, что вам то не нравится. Ну, ты просто прочитал мнение Вити и решил узнать, возможно, это общее. Она нравится всем командам, потому что ее максимально просто играть. Единственный минус то, что контры, то есть терры получают контроль карты автоматически, и не нужно ничего для этого делать. Uh -huh. и контры просто как бы уже реагируют на события. Что делать за дефенс? Вариаций очень много. Мы как бы эту карту играли чуть-чуть, не наш основной пик. поэтому это был хороший пик от ликер. но он все же опасный для них, потому что за Теров, как искал терров, Колоссальное преимущество, там особо ничего не надо делать. Ты законтролил, Денис проколил, мы попытались как-то карту раскачать где-то покинуть э, и в основном через коммуникацию играть, вот. Поэтому как мне считаю, что эта карта э, тактически она очень сильная. На ней можно делать очень много интересных затеров э, и за дефенс тоже нужно. Просто мы еще не успели играет. но я думаю, вот завтра потренируем. Она Наиграть настолько, чтобы ее прям пикать, да? Ну, нам хватит там сыграть на ней три прака, мы же команда как бы скилловая, игроки mm -hmm. опытные. Они э, раз сыграли, поняли примерно задумку, как ее использовать как инструмент в игре. Вот, и поэтому не пикать нет. Но если против нас будет пикать. И э, есть много идей за диффанс, как можно. Удивлять. Угу. Ну то есть сегодня, можно сказать, на скилле переиграли или это учитывая что-нибудь. Да мы также всего, в комплекте в принципе, больше. переиграли. Э -э как я сказал, я не считаю, что это сильный пик соперника, потому что, ну, карта-то пикать, потому что у тебя нет преимущества в тактике, в принципе. У -у -у. То есть мы им неч нечем нас удивить. То есть, если посмотреть карту, ну вот игру нашу с ними, я не помню раундов, где они нас прям как-то удивили. Только раш Ап, моему был один раз. У -у -у. И все, в основном, типа, это медленная игра, контроль, зон, отбили там, причем без особых проблем. Ну и Валера часто перецеливала нитро. Это очень сильный фактор был в игре, потому что надо должен стоять очень сильный опорник, который перестреливает за дефицит Мы видим, что Валера в хорошей форме на этом турнире. И сегодня, в частности, как ты оцениваешь его, особенно в новой роли опорника на некоторых картах? Что скажешь о личной, личной форме Валеры? Вот уже в 2023 году на этом? Хорошо, турнире? он опорником, как бы, был почти везде. Просто мы добавили Мираж, по сути. Угу. Э, он игрок как опорник хороший, он э, надо просто стараться больше э, менять, свои действия, менять свои действия по в зависимости от ситуации на карте, понимать, где у него преимущество есть, где оно пропало, по сути. Адаптироваться. Да, да то есть контроль преимущества, вот и э, у него отличная стрельба, то есть он мультифрагер, хороший опорник, форма хорошая. Алера. Он не мыслитель, он у нас убийца. Убийца, хладнокровный. Хорошо, следующий у нас G2. И, кстати, это был матч за выход на сходок арену уже точно. Мы уже точно будем играть в арене. Однако осталось выяснить, в четвертьфинале или в полуфинале. Группу А называли группой смертью. Все, многие очень. И впереди у нас G2, который вынесли сегодня фейс. В частности, да, команду, которая тоже претендует на, фав... на, на то, чтобы быть фаворитом. Что скажешь по G2? Чего нам ожидать от этой команды? G2... G2 молодцы в хорошей форме. Uh -huh. Нас обыграли два раза. Мы, в принципе, когда они нас обыгрывали, у игроков было такое сразу тилт состояние, потому что ну, они довольно уверенно нас переигрывали. Uh -huh. э -э меня была максимально как бы, трезвая оценка. Я понимал, что они просто в очень хорошей форме. Нико тоже в пиковой форме. Моноси, у них интересные тактические заготовки, они в мете находятся. Они еще много уже наиграли, у них был период, когда они проиграли мажор, внимание, проиграли мажор, не вышли даже да. вроде бы в стикеры, внимание, да. Это тоже надо помнить. Да, команда, плюха сильная. команда, во-первых, получила плюху, во-вторых, она готовилась все это время к Blast Global Finals. Хотели очень реабилитироваться, они все это наиграли, выиграли, получили уверенность, вышли в новый год, вот они играют дальше. Их на этом турнире будет очень сложно остановить. Я думаю, у нас шанс есть, даже если не здесь, то потом. Чем дальше мы заходим, тем больше мы апгрейдим наш состав, апгрейдим нашу игру, и игроки получают этот кураж, момент. момент. Но они однозначно сильнее, чем мы. Это точно. Чисто вот как команда. У них много больше обсуждено моментов, при которых Но они при, при котором при которых, э, когда мы что-то делаем, у них есть автоматическая реакция за, за минимальное количество времени. А, вот, Поэтому, да, много наиграли. И думаю, если у нас есть шанс, частично сыграть на их ошибках, раз. А, второе, найти слабое место и его прям на него давить. И третье, если наши ребята просто включатся четвером по недельному скиллу, то даже пятером. Вот. Мы можем закрыть без шансов. Тогда я всего вам этого и желаю завтра, собственно говоря. Найти слабое место туда. Очень люблю. Завтра будет репетиция такая. Финала? Понимаешь, завтра выиграть матч, это вообще ничего не дает. Ну, я имею в виду против житу. Я уверен, это команда, которая достойна гранд-финала на этом турнире. Точно. Даже если они проиграют нам, они тут поднимутся еще раз. Вот. Поэтому. Сыграть меньше на один. Для нас это... Вот я вот даже не знаю. Хорошо это или плохо? Иногда ты видишь сетку и думаешь, типа, вот классно сыграть матч один в плей-оффе, второй и потом третий. И набрать эту форму, как мы сделали в в которую мы выиграли. В 20-м. Да, мы выиграли три матча на сцене. Вот Иногда, да, можно через полуфинал сыграть. Просто посмотрим. Но мне кажется, что нам нужно... Чем больше мы играем, тем лучше мы набираем форму. Ну хорошо, друзья, спасибо большое тебе, Андрей, спасибо большое за достаточно короткую игру сегодня. Друзья, спасибо, что посмотрели этот лоб, подпишитесь на канал, поставьте лайк, обязательно болейте против... Против? Нет, ну не против. Мы болеем против за что? Всех. За красивую игру против и всех. за нави. Все, всем спасибо, всем пока.